Много зависит от того, по каким правилам эти выборы будут проводиться. То есть, если они будут проводиться по тем, по которым были предыдущие, каких-то серьезных изменений мы не увидим. Речь идет о сумме приблизительно миллиард гривен, да, то есть на организацию досрочных выборов. Здесь, здесь дело даже не столько в в этой сумме, я уверен, что ее можно найти в, просто в целесообразности их тех затрат, это раз. И два, в том, что во время избирательной кампании будет сложно, конечно же, получить транш МВФ. Мы его фактически не получим. Не получим. Ну, конечно же, ну, это усилит политическую турбулентность. И мы, многие инвесторы, которые и так фактически сюда не приходят, снова поставят на паузу какие-то отношения с Украиной, да, то есть каких-то инвестиций мы точно не увидим. Конечно же, есть риск возрастания Политическая конфронтация, да, то есть мы увидим много дискуссий, не всегда конструктивных, и это же, конечно, не будет способствовать в том числе укреплению гривны или хотя бы более-менее стабилизации. Многие прогнозируют, что если политический кризис будет усиливаться, то доллар по 30 это уже к лету очень даже реальный показатель.